Про наші перспективи, а також підтримку іноземними державами, чи здатні вони вольовим рішенням якраз таки підтримувати Україну для зникровлення Російської Федерації? Будемо говорити з військовим експертом, полковник запасу ЗСУ, військовий льотчик інструктор Роман Світан долучається до нашої ефіру. Добрий день. Мої вітання вам, пане Романе. Бажаю всім здоров'я. Отже, якщо говорити про авіаційну компоненту, яка здатна знищити і завдати максимального ураження аеродромам ворога, їхнім заводам техніки і тому подібне, все те, що максимально сприяє знищенню українців сьогодні, то наскільки реалістичний план Володимира Зеленського і чи готовий захід його в цьому підтримувати? Точніше, нас? Если даже с одной из кадрилей F-16, которую мы ждем летом, осенью этого года, будут переданы дальние ракеты уровня, допустим, «Джазма» с дальностями до 950 километров, то нам и нам не запретят работать этими ракетами по военным объектам на территории России – то с помощью этих ракет таким асимметричным ударом мы остановим российскую экспансию. А все будет зависеть, конечно, от количества самолетов и количества ракет, как таковых, которые будут передаваться. Это же касается ракет и Storm Shadow, Scalp, это касается ракет тех же Таурусов, будем ждать их. Это касается ракет Exocet, это уже воздух-корабль, это для миражей, это ракеты французского по крайней мере, французских носителей. То есть достаточное количество и номенклатура воздушных сил поражения, то есть с воздушной базированием, даст возможность ну, серьезный урон россиянам нанести. По некоторым позициям мы можем полностью выключить проблемы для нас. Мы можем, допустим, отогнать российские самолеты от территории Украины. Отогнать в прямом смысле, то есть нанося удары по аэродромам, как вот сегодня был нанесен удар по аэродрому Бильбек, Саки и, допустим, то есть, нанося вот такие серьезные удары, им придется просто отойти на дальность боевого радиуса ради средств поражения. 950 километров джазм если будет выносить российские аэродромы, так они к нам просто не долетят. Нечем будет работать по нашим, по нашим селам, по нашим городам, нашему населению. потому в этом смысле однозначно, конечно, у россиян будет серьезная проблема. Но опять же, все зависит от количества самолетов и от количества и номенклатуры передаваемого вооружения. А здесь надо работать нашей дипломатии, нашему военно-политическому руководству в совместной спайке с нашими, естественно, военными и военными Пентагоном. А ще, звісно, ситуація ускладнюється тим, що не поспішають наші західні партнери передавати нам цілі літаки. Дуже довго ми очікуємо на F-16. Заявив Макрон про те, що можемо ми розраховувати на французькі міражі, але якраз таки точних дат немає. Я нагадаю, що і ем... Зараз в такий довгий ящик відкладена передача шведських гріпенів, а це все могло би посилити наш авіапарк з одного боку. Але з іншого боку, авіаексперти говорять, що таке різноманіття воно навпаки буде ускладнювати і роботу, і логістику, і обслуговування. Що ви скажете на це? Оптимально обучать летный состав, инженерно-технический состав на одном типе, даже не просто типе, а даже на одной модификации самолета. Ну, это оптимальный режим, это, это самый лучший. То есть если у нас есть только F-16, 200 самолетов, блок, допустим, 70-72, лучшего и желать на данном этапе не нужно. Но ну, надо быть реалистами, то есть мы одномоментно 200 самолетов, которые нам надо, просто не получим по разным причинам и политическим и техническим экономическим инженерно техническим и летным в том числе летчики сразу не смогут подготовиться А раз так то придется, приходится так сказать добирать разного разные модификации разные типы самолетов модификации самолетов Но допустим, если брать «Мираж», так он добавит нам несколько моментов, связанных только с «Миражом». То есть те, те средства поражения, которые может нести «Мираж» и не может нести «Ф-16». «Мираж» может нести Storm Shadow, «Мираж» может нести «Скалп», «Ф-16» этого не может. «Мираж» может нести «Экзосеты» ракеты «Воздух-корабль» — довольно-таки очень хорошая ракета. Ракеты «Мика» которые будут выполнять боевые задачи. Там есть пушки, которые могут уничтожать те же российские беспилотники и крылатые ракеты на определенных этапах. То есть, по большому счету, «Мираж» добавит нам, с одной стороны, проблем его обслуживания, а с другой стороны, он добавит такой серьезной мощи военной, увеличив номенклатуру вооружений. Если нам помогут французы обеспечивать и обслуживать «Мираж», а, скорее всего, так и будет, Почему? Потому что, ну, не просто так Макрон, Франция уже не один месяц говорит о том, что часть военнослужащих Франции будет выполнять боевые задачи и будет размещаться на и нашей территории в том числе. То есть это не просто, не просто подъем вопроса. То есть он к чему-то приведет. Вот один из механизмов – это обслуживание самолета в Мираж на наших базах, либо на базах в Румынии, это тоже возможно. Там довольно-таки хороший сейчас парк. И, кстати, французы там тоже находятся, в той же Румынии. Поэтому, я думаю, как раз нам помогут использовать эти самолеты. А по поводу Гриппена зря отложили тему. Почему? Потому что Гриппен добавил бы ту же, ту же ракету Таурус. Ну, то есть здесь без F-16 ее не понесет. А Гриппен может, то есть, опять же, связки и по гриппену он может нести практически но ну, чуть ли не все европейское вооружение ну не все но чуть ли не все то есть процента 70 75 то есть около двух третей точно смог бы взять на борт и выполнить боевую задачу поэтому зря отложили а тем более если в, таком же, в такой же конфигурации как французы предположительно могут обеспечивать меры, если нам помогли бы и шведы и обслуживать самолеты, то, в принципе, летный состав на тех же «Гриппенах» мог бы обучиться. Тем более, обучение на «Гриппенах», как и на «Миражах», в принципе, намного проще, чем на F-16. Тем более, на «Миражах» несколько месяцев назад одна группа уже, скорее всего, полетела обучаться. Мы помним, как с Великобритании часть наших летчиков выдвинулась во Францию для полетов на самолетах «Альфа-Джет». Альфа-Джет это учебно-боевой самолет, как раз это преддверие дальнейших обучений на «Миражах». Поэтому, я думаю, эта программа была раньше, намного раньше утверждена. Тут пане Романе, в мене виникає логічне питання: якщо міражі і гріпини вони насправді ефективні і менш вибагливі в обслуговуванні, чому тоді ми настільки наполягали і б'ємося за ці F-16, які ми більше року ніяк не можемо побачити в своєму авіапарку? Все дело в количестве и в перспективах. Дело в том, что нам для переоборудования, перевооружения всего парка, а он в ближайшее время у нас просто закончится авиационный парк, старые советские самолеты. Мы же пользуемся самолетами еще до 91 -го года выпуска. Это мы, мы ж ничего за 30 лет не купили. Последний самолет, который покупали, это был в 91 году. То есть получается, что у нас самолеты просто будут выходить из строя. Нам надо около 200 самолетов. Так вот, а, а лучше, чтобы это были однотипные самолеты. Потому, э, ис, исходя из возможностей поставки в будущем, в течение там, 5 лет, около 200 самолетов, это только F-16. Их больше 4000 тысяч произведено. Миражей мало, несколько сотен. Гриппенов вообще там 2 с чем-то сотни, не более того. Это всего то есть, в мире. То есть их немного выпало, сделано. Потому что если мы получим одну-две эскадрильи одного и другого самолета, это не решит наши проблемы. Я больше скажу, создаст проблемы в будущем. Поэтому была выбрана правильная грамотная концепция сосредоточиться на том самолете, который есть теоретически и фактически может быть для полного переоружения нашего парка. Нам надо 200 самолетов. Вот 200 самолетов выполнит боевую задачу обороны нашей страны и восстановления территориальной целостности. Ну тут питання в тому, чи будуть готові наші західні партнери надати саме 200 літаків, тому що ми там чуємо про 10, про 40, про 30, але в сумі це аж ніяк не 200. Це около 80-90 самолётів, ті, які ми зараз слышим цифри, но в печенні, допустим, 3-5 років. большая часть F-16 будет заменяться F-22 и F-35. Причем мы в Европе в том числе и в некоторых странах, в которых базовый был F-16. Потому F-16 будут выходить из боевого, то есть выходить из боевого дежурства, и мы в принципе теоретически можем их на себя переподключить. Плюс, если будут серьезные договора с нашими партнерами, плюс вступление в НАТО, никто же это не отменял, понятно, Байден там что-то ему это не нравится, но вопрос а в другом, ни одним Байден, Байденом. Не живота ну, Потому... Там і... і Німеччина, якби проти, разом зі сполученими штатами, а це доволі сильна коаліція. Пане Романе. Наостанок буквально коротенько. Ми з вами зараз говоримо про перспективу застосування літаків і західного озброєння, але ми розуміємо, що це ну треба ж як ви кажете чекати там рік коли ми цих 200 літаків в кращій перспективі отримаємо всі разом але зараз україна вже застосовує активну роботу дронів ну буквально кілька днів тому дрон атакували аеродром моздуку північного Осетії і доволі і доволі таки успішно це близько тисячі кілометрів це в силу в силу відсутності належної авіації чи ми зараз використовуємо дрони тому що вони активно себе зарекомендували Сейчас есть окно возможностей, когда можно над дронами нанести определенное поражение. Окно возможностей, пока россияне не закрыли все свои критические точки. Они что же их закрывают? Они производят зенитно-ракетные комплексы, они их разворачивают, они разворачивают их на определенную глубину там 300 километров, 400 от линии фронта до тысячи, вот до тысячи еще не дошли, но когда-то дойдут. А сейчас у нас есть только возможность с помощью дронов доставать те аэродромы которая, на которое можно зайти и выполнить боевую задачу. Поэтому мы используем это в окно возможностей. После того, как оно закроется, после того, как россияне развернут полные системы ЗРК в районе аэродрома, в основных аэродромах, туда можно будет достать только с помощью ракет, тех же крылатых ракет, те той же, кстати, джазма, о которых мы сейчас только говорили, 950 километров, то есть с помощью определенных подхода и сброса ее можно туда и доставать. Это уже будет потом. Потому сейчас используется максимально то, что мы можем, чем мы можем сейчас нанести поражение. Зрозуміло, дякуємо вам за фахові роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Роман світан, військовий експерт, полковник запасу зсу, військовий льотчик, інструктор, був із нами на зв'язку.